Привет! Мы продолжаем подготовку к нашему походу. И сейчас я вам расскажу один секрет. Как разжечь костер с помощью всего лишь одной спички. Без помощи вспомогательных средств, таких как сухой спирт, бумага, бензин, ну и различные розжиги. Смотрите внимательно. Берем спичку таким образом. Вот таким вот. Поджигаем ее. И теперь мы видим, что костер разгорелся. А секрет этого лайфхака прост. Забиваем в гугле, как монтировать видео за 1 минуту на своем мобильном телефоне.